Москва, 16 февраля 26 года. Как в фильме. Метет не по-детски. Ирония судьбы или с легким паром сразу вспоминается. Ой, вообще кошмар. Буран. В Москве буран. Метель. Я не знаю, как еще назвать. Первый день Пасхи. Кошмар. Ой, прям поземка поднимается. Прям вообще ужас. Вот тебе первый день Масленицы. Вчера был Встретенье. Какая тут весна может быть? И так горы снега никак убрать не могут. А тут еще новый сыпет и сыпет. Уже вон замело за час сколько. Ой, ребят, какая дорога ужасная.